Пацаны, всем здорово, мы на таком спецобъекте, начинает темнеть. И тут капец, мы пытаемся зайти на эту гадку, но тут капец толщина. Я с телефоном буду идти, я хз, что этого получится. Ё-моё! Я уже чуть нырнул. Нырнул. Ну блин, Назар, если мы туда уже идем, то выбора назад не будет. Толщина льда, ну, сантиметра 4-5. Да? Да. Мне что-то сантиметров 4-5 не устраивает. Ну подуй на него, он замерзнет еще сильнее. Да, то давай залезем. Провалимся, так провалимся. Как... А кто сломал все перила? Ай-яй-яй, кто это сделал? 100% это все Егор. Пацаны, а чё я на льду стою? Я на льду стою! Блин, проваливаюсь! Вот тут уже экстрим начинается. Я уже на такой херне упал. Ой-ой-ой. Пацаны, тут тонкие палки конкретно. Ну, конечно, вы, блин, два легеньких чебуречка уже свалили. Это Егору нравится такое херня. Кто родился в Краснянке, у того в жопе шило. Назар. О, есть, я уже почти забрался. Я уже пошел по льду нормально. О, да, мы залезли. И драк. Конечно, вы на приколе, пацаны. Я понимаю, что вы сильно жесткие, но... Пацаны, возле меня не ходите. Глянь, попер куда-то. Или надо снимать по... А то что, типа, когда темно, уже не снимается нормальная картинка. Назар, что ты там робишь? Выключи свой патефон, пока я до тебя не дошел. Выключи свой патефон. Вау. Так нам обходить, в принципе, не надо. Нам надо вылезти на какой-то гад. Ой, тут льда нету, прикол. Что это? Опа, а что это? Тут лунки делали. Ебать лунки, да. А, ты занырнул. Назар не намочить ноги не может. Тут где-то у моего деда гадка была. И это навряд ли она. И тут уже подо мной чуть не треснуло. Безопасно. Капец, тут... А не, лед это ж лед или нет? Нет. А вот тут уже нет, да, я вижу. Вот здесь уже... Вот здесь уже нет льда. Тут, наверное, просто родник есть, короче, оно не тает. Вау, какой красивый, кто-то насал. Вот лед есть. Становись на него. Чуть не стал, блин. Блядь, становится. Он трещит. Капец, Назар, это насколько надо быть жестким, чтобы такая трещина под тобой была. Какой-то не я. Та капец, тут он лунку уже кто-то заробив. Мне кажется, надо здесь где-то вылезти и все, не парить себе мозг. На дрова. Какие нахуй дрова, сейчас лед будет. Удачи. Гений. Пизда.
Я хотел его подпалить. Тук-тук. Назар себя более-менее ведет нормально. Как я только включаю съемку, он творит лютые вещи. Что? Я дверь открыл. А чё никто не заходит? Дверь поломалась. Назар... Коротко о том, как Назар дома открывает дверь. А потом мы приходим... Потом летом, Егор, приходим на рыбалку, на гадочку какую-то, а гадок нет. Что? Все нормально, да? Что-то. Под собой идет, фигачит. Ай, блядь, глаз. Да пошло ты. Для рыбы этот, сделай лунку, чтобы она воздухом дышала. Да, блядь. Мы раньше с дедом так делали, понял, топориком. Такие луночки. И туда столько малька такого, ну, под ладошечку сверху было, можно было руками ловить. Я ловил леночков там. Но их они были очень маленькими, я их отпускал. А один раз вообще натаяло, короче, вот так дерево валялось одно, и под нем лед подтаял. И, короче, там, блин, не знаю, щука такая стояла, блин, на Чё ты килограммчик. Да, блин, я подошел, она сразу же свалила, ты что гонишь? Снимаешь? Да-да-да. Сука. Что думаешь, ходил, блядь? Ничего страшного, лопухи где-то найдешь. Ну вот. Хуй-то, да? Давай закинь сюда. Почесал. Ты сразу все. Уже сразу все. Ти дурне, що ти робиш? Гадко. Ё-моё! Гадку? Самое время делать гадку. Это я поломал. Прикольно. Ай, бля. Смотри. Бывали сейчас, тикай. Трещина. Так, мы подходим там, да. О, водичка. Патефон выключил. Как тебе, Вовчика, колонка? Топовая. Ну, говно. Говно? Не знаю, нормально. За 1,5 куска. Ну, прошлое у него было тоже там, я не знаю, по За скидке. косарь. Ну, типа, За 600 он покупал. он сказал, что она у него рыпела, чисто обновочка неплохая, Да думаю. Типа, я, Лучше я пушу. я на телефоне слушаю, мне хватает. Типа. А я такой говорю, прикинь, на телефоне тут этот стереозвук с разных сторон. Говорит, а что это такое? Я в ахуе. 2 пары армейских перчаток. Только сегодня только один. Назар, давай, что ты сделаешь в честь? Он, когда будет 100 подписчиков, купаться на Донец пойдет. Я хочу, чтобы это было на 19 января. Это вырежем, а то там кто-то еще посмотрит. Это лучше.
Ты шо, приколист? Поразламывать Назар каждый может, а вот прийти построить... Это легко. Запомнил эти слова. Посмотрим, как ему будет легко. Я на тонком льду стою. Ну ты умный. Сейчас тут нахер трещина, такая мы провалимся. Назар, надо идти к бобрам, мы еще тут успеем потусить. А вдруг будет бобр, и ты с ним побьешься, такой контент. Они ж такие, блядь, налетают, может яйцо отгрызть. Я им сейчас очко А ты потом яйцо заберешь и продашь. Я сам могу открыть. Чисто когда в стендов выйдет выгодные скины, Назар такой: мама, поехали на рынок продавать мое яйцо на барахолку. Кстати, видел в Киеве барахолки, там капец вещей много классных. Открывай! Ё-моё. Подкинь типа возьми на самый верх, подкинь, как ты можешь, только надо отойти. Я не могу так. Слитый бот. Блин, Ой. сейчас надо вспомнить песню Камрата, сейчас я вспомню. Мы с Назаром тут немножко шалим, Егор там отошел по делам. Что делают люди, когда увидят рыбаки, что мы здесь поломали? Адрес дома Пролетарская. А я не помню. Ага. Если у тебя где-то должен быть 20-й или где-то 15-й дом, если у меня 48-й. Нет? 69-й. 39-й? 60. А, 69-й. Фига себе. А как оно там работает тогда? Номерок блатной, 100. Какой номер, то сколько тысяч гривен будет получать в день. Ага, если Я- так работало. Я 69к буду получать. Ладно, припух. Смотри, можно просто ну, сразу. Ну, можно. Погнали. Егору показал, как ты провел Новый год, он сказал, что-то очень весело было. С хороводами и с салютами было очень весело. И пару Стреляли вертолетов. весело. Пару вертолетов. Длунки 2, капец. Опа. Ну, короче, сейчас ни Санька нету, ни Егора Корнеева, а есть Егор. Назар, ну, короче, ты с ним будешь биться. Не видел, блядь, не понял меня. Ну, хорошо, контент требует драку. Что я тебе сделаю? Кто меня съел? Ну, ты должен найти себе соперника уже посильнее, ты уже вырос. С всяких школьничков там. Егорчик Она что-то не идет. А, крепко. Крепко? Да. 100%. Рогачи тут. Егор, походу, уже все. По-моему, только начал. Из-за чего он ищет золото? Главное, чтобы мы это золото потом не нашли. Вот это на растопочку. Да вон, блядь. Егор, между. Такая правда. Да, нахуй стоит. Чисто пришло. Сейчас будем распаливать костер. Только почему-то Назара не бьет.
Но огнево, что у меня, вроде. Так что, Назар, твой телефон с ключами лежал. Ничего такого, да? Так. Что, хуя видос? Долбоёб! Подожди. Не кидай ни хера только! Мы дерево с Назаром валили и вот так вот. Дерево, короче, так поставил селфи-палку. Метр от селфи-палки упало. Где камыши? Что ты думаешь, у нас что-то получится? Назар, ну камыш, о, дай камыш. Когда хочешь случайно подпалить лес, то нужно выйти. Все горит. Ой, нашел, блядь. Или я взял бы другой кошель, у меня нахуй там столько мусор. Так, это мусор. Ну. Ты охуел? Ой, потух. Так, сейчас посмотрим. О, все, можно. Хай пишется. Зараз нихуя нема. Чек спас нам жизнь. Да, я уже не помню, что там. Да. Это все снималось, угар. У меня есть одна спичка. У меня есть еще одна спичка. Смотри, что это нахуй. Вау, пацаны, это так красиво. Давайте я вас сфоткаю. Вот закончились наши приключения на одном пункте. Мы идем в другой. Два человека ранее успел. Ой. Рак, он рак. А, меня высадил. Рак не тот, кто рак, а тот, кто провалился на гадке. Походу, Егора кастрировали. Не, его. Где? А, ну да. 3 собаки. А, детский кусок. Это было настоящее МММ. Назар, спонсор показу нашого каналу Орешки Краснянські. Смак классный, а цена пипец яка. Все, спонсоры, короче, там закинете нам на карту. Главное, что не люлей нам закинули бы. Реклама видео. Капец, конечно. Кто тут ходив? Никто просто тут не ходит, ничего. Мы, которые за день тут. Дикий флекс. Дай Кого? попить. Попить тебе? А поесть? Водка срібна. Закинуться снюсом нужно. Да ё-моё, падают. Куда она упала?
Дай попить. Ты долбоёб? Ну, вон он. Ой. Чьи-то какашку съел. Конь. Для контента. Мне понравилось, как Керя вчера целый вечер такой... Закручивай. Егор, будешь? Все, присаживайтесь. Кто последний сядет? Входит. Ты не выходишь. Да ё-моё, надо пошире. Вот так. Оп. Да пошире. Все нормально. Наполовину раскрыть, но все зашибись. Все, пошли, самурай, в путь. Пора уже, надо подокатить. Давай иди. Блин, я устал, понеси меня. Окей, хорошо. Глянь, как помешал. Обычная красняцкая Маугли. Назар, это не серьезно. Я думал, хотя бы до верхушки долезешь. И что ты робишь? Я вытираться буду. Куда плывешь? На ту сторону? Ага. Бля, я же сам такой сейчас буду. Все, доплыл. А с дерева прыгнуть? Хуяк так жопой на Заднее давай. Ой, Корнеев. Только он любит побольше. Такие. Чтоб через рот уходить. Как твой, да? Да. Но это не мой. Он у меня больше. Хорош. Это нормально? Это вообще нормально? Мне кажется, нужно отойти. Ой, кто-то слабак. Что? Говорю, кто-то слабак. А ты смотришь? Да. Тебе надо на себя, по-моему, да? Потянуться. Я не знаю, чтобы она упала. Не пернешь? Нет. Я думал, пернешь. Ну да, самый раз. Ядрать, монстр! Смотри, что потом в очко не прилетело. Хорош! Давай еще чуть-чуть. Что-то слабенько. Давай, ух, быстро так. Как будто домой несешь. Как будто несешь на площадку, чтобы построить спиздатый турничок. Оцели. А ну пока порошатуй. Может быть, ее упадет и кому-то халявные дрова. А теперь можешь залезть, и оно навернется. Капец, его делать нефиг. Вообще, кто ты спилял, мне интересно. Тихо ты.
Я вытерся, теперь, короче, когда вымазал. увидел, когда ты ехал. Да, это мы. Когда увидел Санька голова. А? Цветы, смотри, какой здоровый, да. Это что в тебе, наверное, там. Вот такие, блядь. Это все нормально. Ой, блядь. Дрынище. Ай, блядь. Ой, кажется, дождь начинается. Кажется, да, начинается. Кажется, сейчас упадет. Сейчас упадет, смотри. Почти. Это уже не будет так интересно, как если бы она 2 метра нахуй я пронес. хороша тут. Иди нахуй, я сейчас сам. Ого. Ну все, прости, больше так не буду. Ты что, она так тебя убьет? Ты тут упадешь и разобьешь себе чуть-чуть. Это вообще по технике безопасности такое не приветствуется. Может руки там остаться. Может руки там остаться. Может руки. Опа. Деньги. Да ты шо, паркурист. Подожди. Погнали на школу флексить. Надо, На потреним там. надо отдохнуть. Там мне тренировки по литерболу уже надоели. Если бы мне был, что ты сказал, бухло, я бы тренировал. А мне его нет. Все, Назар, ты сдох? Пошли. Самурай сдался. А? Самурай сдался. Помоги. Сука. Давай, легко.